Всем привет! Канал Алексей Про. Проверяю путик, ставлю капканы. Сегодня один, гипс сняли. Надо разрабатывать палец. Ну, как бы посмотрим, что в этот раз у нас будет. Так, друзья. Ну вот у меня на путике завелся партнер. Только он, блядь, не помогает. Обчищает капканом вот след. Похоже, лиса, может быть. Конечно, тут могут и другие хищники быть. Всю приваду объедает. Вот это 6-й капкан. Там я сделал уже под этим. Обрывает приваду и все. Привада нет. Это беда. Так, ну что, вот смотрите. Вот опять этот капкан со щепом. Пришла лиса. Все развалила. Разобрала. Скорее всего, приваду тоже вытащила. Что мы теперь поймаем? Ни хрена мы не поймаем. Вот капкан. Привада хер ночевал. Так, ну вот смотрите. Старенькие следочки, все исхожено. Толком следа не видно, но капкан сработал. А от чего сработал, непонятно. Привады нету. Кто-то чистит, блядь. Так, друзья, вот стоит фотоловушка. Сейчас ее буду снимать, смотреть, что она сняла. Но вот перспективное место, соболь тут всегда ходит. Опять капканы все очищены. Ни хера не понял. Вот такая вот херня. Так, сейчас попьем чайку. Здесь опять сорвана привада. Вот она, нитка оборвана. Вот следы. Так, в прошлый раз я не стал снимать что-то. Вот подошел лось. Пришел к капкану.
дошел до капкана. Вот капкан. И все. Так, здесь я сейчас привязал тушку лисы. Посмотрим, если будет сюда ходить, буду капканы ставить и вылавливать. На это не дело. Уже 14 капканов. Все. А, вот, кстати, солнышко. Смотрите, как красиво. Время 15 минут 12. Но вид шикарный, конечно. Так, ну вот, первый капкан сегодня сделал, решил сделать с крышей повыше, потому что вот этот зверь ходит, все зарит, все капканы были пустые. Так, готовлю себе обед, погрею, точнее. Ну все, друзья, приятного аппетита. Вот колбаска краковская, подогретая на костре с ржаным хлебушком. Чаек травяной. По пути еще капканчик еще соорудил. Тут вот буквально соболь прошел. Свежий след. Костяныч. Короче, вот эта речка, блядь, похоже, которую мы, блядь, не смогли сфорсировать. И вот я пробил сейчас путик. Дорога, ну, буквально 150-200 метров. Все. Так что вот так. Чуть-чуть. Вот такой вот обрыв. Видимо, раньше был мост. Костя, вон наши следы. Мы с тобой развернулись. Вот сейчас я стою. Надо вот объехать маленько, пробить дорогу.